Вы убили во мне Бога, и нет милого итога. Поглощенный я тревогой, иду убивать. Все слова ваши убоги, а мои не экивоки. Уносите скорее ноги, мой дел не забывай. Никто другой, только вы. Двоюродный брат, неужели это ты? Я снова маленький, солнце яркое, мама опять сильнее всех в мире. Я снова боюсь собак и оставаться один в квартире. Царственный братик, ты просто лучше всех на всем белом свете! Мальчик с волосами цвета льна, пахнет словно ранняя весна, пахнет словно первая любовь. Я хочу увидеть тебя вновь. Он цвета самый хмурый гром, несущий серой тучи. Он асфальт после дождя, он океан, но не изучен. Он глоток воды на утро после самой долгой. Тело в страданиях и бла-бла-бла, твоя кукуха отъехала. Простая фраза устроила излияние зла. Ты решил продолжить истязать селяне. Только я уже не тот мелкий парень, не безмолвно наблюдающий огонек. Я жесток, жесток. Если думал, ты здесь бог, голову засунь себе меж ног. В узел завяжись, будь добр сам. Катись к чертям, катись к чертям. Если слух совсем плохой, сам сверну тебя кривой дугой. И свяжу узлами тоже сам. Катись к чертям, катись к чертям, катись к чертям. Ты нашел игольницу, только вот раны тебе к лицу. На шею обруч ты подарил, лучше бы сам носил. Ты драматизируешь, сгущаешь краски, но заплачут скоро обе части маски. А селяне имя будет славиться по трем мирам. Я еще столько свояю. Тебе сейчас другой статуи и не светит.